На конкурс дети читают стихи Басыдина Полина, 12 лет, город Пермь, слова народные, никто не забыт, ничто не забыто. Никто не забыт, ничто не забыто, горящая надпись на глыбе гранита, потухшими листьями ветер играет, дождем проливным венки заливает, но словно огонь у подножия гвоздика, никто не забыт и ничто не забыто. Наследники великой этой славы, все мы чтим и бережно храним, героями гордимся мы по праву, и быть на них похожими хотим. Расплылась заря над планетой, будет солнце тебя и меня, и мне верится, что еще где-то нет такого же мирного дня. Мы хотим, чтоб войны не гремели, чтоб леса и травы зеленели, чтоб все ребята на земле дружили, чтоб все народы мирно жили. Солнце всем одинаково светит, и живем мы под солнцем одним. Значит, должен быть мир на планете, если все мы его захотим.